Последние новости из Туркменистана. Читайте нас в Телеграме и не забудьте подписаться. Приближается пора окончания школы и выпускных вечеров, а это означает, что для родителей туркменских выпускников начинается головная боль сбора денежных средств на предстоящий праздник. Организацией выпускных вечеров занимаются, как правило, родительские комитеты. Учителя стараются не вмешиваться в этот процесс, однако не везде так. В некоторых школах классные руководители настойчиво напоминают ученикам о сдаче денег на выпускной. Суммы сбора разнятся, где-то требуют сдать относительно немного. 1500 манатов или около $80 по рыночному курсу, а где-то общий размер всех выпускных поборов превышает 10 тысяч манатов или $525. Во многих случаях родителям еще в начале последнего года обучения предоставляется возможность сдавать не всю сумму разом, но в рассрочку по 150-200 манатов ежемесячно. К ученикам из бедных семей, в которых объективно нет требуемых сумм, относятся по-разному. Где-то им предоставляется выбор участвовать или нет в школьном празднике, соглашаясь с тем, что выпускной – дело добровольное, а где-то члены родительского комитета, учащиеся и даже учителя организуют травлю таких детей. Им постоянно напоминают о сдаче денег, занижают оценки и угрожают завалом на выпускных экзаменах. Подростки терпят унижение и насмешки одноклассников. Некоторые источники заявляют, порой травля действует на школьников настолько сильно, что дети решаются на попытки суицида, либо идут на преступления. Если не доходит до крайности, то приводит к тяжелой атмосфере в семье. Сын или дочь обвиняет родителей в том, что те не в состоянии выполнить требования родительского комитета и учителей и обеспечить своему ребенку установленный денежный взнос. Многие родители ругаются из-за высоких поборов, но у этой системы есть и свои сторонники. Они заявляют, что детям нужен запоминающийся праздник, ведь окончание школы – это событие, которое бывает лишь раз в жизни, и они, родители, не намерены снижать свои требования к стоимости торжества из-за нескольких неплатежеспособных семей. На сдачу экзаменов в некоторых школах также устанавливается своя ставка. Нормальный аттестат, то есть без троек, имеют шанс получить лишь те, кто принес за каждый экзамен минимум по 100 манатов. Конкретная же ставка зависит от учебного заведения. По окончании школы финансовые затраты, увы, не заканчиваются. Родители, которые хотят видеть своего отпрыска студентом вуза, должны заранее, задолго до выпуска, готовить огромные денежные суммы на взятку приемной комиссии. В большинстве своем эти суммы исчисляются в долларах. И в дальнейшем студенты вынуждены платить за каждый свой шаг, от курсовых работ до зачетов. У вас имеется интересная информация, и вы готовы ею поделиться. Пишите нам в секретном чате Телеграма. Мы никогда не раскрываем свои источники и гарантируем вам полную анонимность.